Я побывал на самом дне глубин, взлетал к Сатурну. Нет таких кручин, нет тех сетей, чтоб я не мог распутать. Есть темный узел смерти, он один. Предстанет смерть и скосит наяву безвольных дней увядшую траву. Кувшин из праха моего слепите, я свяжусь вином и оживу. В чем тайна смерти? Что случится там? Спрошу кувшин, припал уста к устам, и внятен голос: пей, ты не вернешься, прильни и долго-долго пей, Хайям. Гончар, кругом базарный день, шумят, он топчет глину целый день подряд, а та угасшим голосом лепечет: брат, пожалей, опомнись ты, мой брат. Из глины чаша, влагой разволнуй, услышишь лепет губ, не только струй. Чей это прах? Целую край и вздрогнул. Почудилось, мне отдан поцелуй. Нет гончара, один я в мастерской. 2000 кувшинов предо мной и шепчутся. Предстанем незнакомцу на миг толпой разряженной людской. Кем эта ваза нежная была? Вздыхателем, печальная и светла. А ручка вазы, гибкою рукою, она, как прежде, шею обвела. Что алый мак? Кровь брызнула струей из ран султана, взятого землей. А в гиацинте из земли пробился и вновь завился локон молодой. Над зеркалом ручья дрожит цветок, в нем женский прах, знакомый стебелек. Не мни тюльпанов зелени прибрежной, и в них румянец нежный и упрек. Сияли зори людям и до нас, дугою никли звезды и до нас. В комочке мрака сером под ногою ты раздавил сиявший юный глаз. Светает, гаснут поздние огни, зажглись надежды, так всегда, все дни. А с вечерей вновь зажгутся свечи и гаснут в сердце поздние огни. Вовлечь бы в тайный заговор любовь, обнять весь мир, поднять к тебе любовь, чтоб с высоты упавший мир разбился, чтоб из обломков лучшим встал он вновь. Бог в жилах дней, вся жизнь его игра. Из ртути он живого серебра блестит луной, засеребрится рыбкой. Он гибкий весь, и смерть его игра. Прощалась капля с морем, вся в слезах. Смеялось вольно море, все в лучах. Взлетай на небо, упадай на землю. Конец один, опять в моих волнах. Сомнение, вера, пыл живых страстей, игра воздушных мыльных пузырей. Тот радугой блеснул, а этот серый, и разлетятся все. Вот жизнь людей. Один бегущим доверяет дням, другой — туманным завтрашним мечтам. А муэдзин вещает с башни мрака: глупцы, не здесь награда и не там. Вообрази себя столпом наук, старайся вбить, чтоб зацепился крюк в провалы двух пучин вчера и завтра. А лучше пей, не трать пустых потуг. Влек и меня ученых ореол, и с молоду их слушал, споры вел, сидел у них, но той же самой дверью я выходил, который и вошел. Таинственное чудо, ты во мне. Оно во тьме дано, как светоч мне. Брожу за ним и вечно спотыкаюсь. Само слепое наше, ты во мне. На завтра планы, лучше допивай стакан вина. А завтра новый край. Немало вас за 7000 прошло сквозь этот караван-сарай. Как будто был к дверям подобран ключ, как будто был в тумане яркий луч. Про «я» и «ты» звучало откровение. Мгновение — мрак, и в бездну канул ключ.